Здравствуйте, наши дорогие зрители! Спасибо, что смотрите наш канал, мы рады всегда каждому. Сегодня снова рассказываем о наших горелках, конкретно о горелках серии GS9 и GS10. Это базовые горелки, на основе которых мы строим горелки значительно большего размера, а именно горелки до 2 метров длиной и иногда даже более. Сейчас вы видите горелку GS10. Это горелка размером 530 на 182 мм. Тело горелки отлито из стали методом литья под давлением. А рабочей поверхностью горелки, где и происходит горение смеси газа с воздухом, является керамическая микропористая пластина. Устройство, которое вы сейчас видите, расположенное в отверстии неправильной формы вдоль короткой стороны рабочей поверхности горелки, является OxyPilot. Пилотная горелка по-русски. Пилотная горелка, загораясь сама в самом начале при включении газового камина, разжигает основную горелку. В зависимости от расположения газовой горелки в топке камина, можно расположить пилотную горелку и с противоположной стороны горелки. Вы видите тут отверстие, которое позволяет крепить пилотную горелку и с этой стороны. Мы уже 4 года работаем в России. Наши горелки пользуются заслуженным спросом. Это не дешевый продукт, но это продукт чрезвычайно высокого качества и надежности. Если вам понравилось, свяжитесь с нами. Мы готовы ответить на ваши вопросы и, конечно, предложить вам что-то из нашего ассортимента. Спасибо, что были с нами сегодня. Всего хорошего. До следующей встречи.